Ми вітання, шановні мешканці Одещини. В ефірі програма Гість у студії. Сьогодні герой нашої програми Віталій Алайбов, голова Одеської громадської палати. Пане Віталію, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Добрий день. Ми з вами готувалися до програми, і я знаю, що ви просто обурені ситуацією, яка зараз відбувається в місті Одеса. Зокрема, хотілося б розпочати з такого питання, як парковки ще з квітня місяця говорять про те, що якщо немає паркомата, люди не повинні платити за парковку. Існує ще дуже дуже багато проблем. А розмітка, кому належать ці парковки і куди йдуть гроші, які з них збираються. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що там відбувається сьогодні? Моє мнення – це мнення сотні тисяч десіт. Ви знаєте, я кожен день получаю сьогодні на Аванецькі ящик письма. Спрашують о слідуючим: куди ділись ті? Те... правозащитники, которые боролись два года назад с местной властью о том, что парковка устроена неправильно. А я отвечу, они все конвертировали свои места в места в Облсовете. Сегодня уже это неинтересно. Вот смотрите, на сегодняшний день вот такие лидеры, как та же Тимошенко, скажем, она сидит в тюрьме за нарушение против народа, а подписание неправильных документ за нарушение против народа. Так извините, местная власть сегодня точно таким же образом может быть привлечена к суду за то, что не организовано и не выполнено непосредственно распоряжение президента и непосредственно постановление кабинета министров. А самое главное, мы часто говорим, где же те деньги взять которых не хватает в бюджет. Так давайте я просто посчитаю. Вот смотрите, парковки. Возьмем одну парковку. 50 мест. Если бы мы сегодня, как мы предлагаем, хотя бы 2 гривны в час брали с э, владельцев автомобилей, и в течение суток, пусть не будет 24 гривны, а 12 гривен, и умножить 50 мест, то в месяц мы бы получили э, со всех парковок города Одесса сумму, равную 2 миллионам примерно. В год это... 20 миллионов. Так вот сегодня вот такое хозяйственное и вот такая профессиональная команда теряет более 20 миллионов. Вот я позавчера был для того, чтобы этот вопрос был в Лузановке. Я заезжал через через парковку там установленный пост. Если бы я не потребовал талон, конечно, мне бы его не отдали. Деньги взяли 10 гривен и я заехал. Давайте четко прочитаем постановление. Что там написано? А там написано четко. Должна быть табличка, где написано кому передана парковка и должны соблюдены следующие условия оборудование парковки э, скажем так паркомат скажите мне пожалуйста заедьте сегодня в лузановку я смотрю телевизор иногда давно получилась такой ситуации что я не был именно в лузановке я думаю что там уже рай наступил потому что по телевидению там такие социальные программы происходят но когда ты, я заехал туда сотни машин в выходной день находится в кустах, друг друга прижимают. И сотня территорий, которые не оборудованы. Там просто заросли. Стыдно просто-напросто на сегодняшний день. А взагалі, то Лузаневці, там зараз парковка, это не парковая зона? Там парковая зона. Но там не парковая зона, там у нас джунгли. Мы развели в Лузановке сегодня джунгли. То есть я понимаю, что э, любой арендатор, а я арендовал и помещение, и территорию, я знаю, что были условия. А условия были простые. Когда надо было обу, обустроить место, которое ты арендуешь, и я думаю, что вот это один из тоже главных пунктов, который сегодня решен. Ведь арендатор э, своими средствами, своими инвестициями тоже должен способствовать наведению порядка в городе. Но почему так себя арендатор ведет? Потому что они понимают, что на сегодняшний день есть сезон, надо быстренько заработать деньги, эти деньги пойдут в карман частнику о том, что я говорю. А что мешает нам? А в моей, в нашей программе, о которой мы говорим всегда, есть главные приоритеты. Приоритеты общего над частным. Что мешает городу иметь? Тех же парковщиков. Почему? Что мешает, чтобы непосредственно город был организатором получения этих средств? А у нас тенденция такая. Отдадим частник, потому что мы не успеваем. И частник зарабатывает на этом деньги. Делится с тем же чиновником, который находится в городском совете. Вот что мы имеем. Парковок нету, нарушения, пляж переполнен, непонятно, что происходит, там мы понимаем, что это тенденция всего города. И последний момент, который там же, угу. там мы знаем, что все время в этом месте сосредоточен определенный выход определенных запахов. Говорят все об этом, я уже говорил не раз. Дальше эти запахи распространяются на весь город. Я хочу сказать одесситам, не удивляйтесь, если ваши внуки родятся мутантами. Почему? Я объясню. Потому что те, которые находятся у власти в течение последнего времени, не хотят нам дать ответ. Что же происходит на самом деле? Опять же обращаюсь к власти. Если у вас нет методик, каким образом? Да, я понимаю, вы дали в аренду заводу какому-то. Да? Этот завод сегодня, на сегодняшний день, эти газы, пары выпускает воздух. Если у них нет методик, если у вас нет методик, я повторяю, в 2010 году повторял, у нас есть В общественне палаті метод яким образом ета А Одеса прославилася негативно вже на всю Україну і не перший рік, тим, що нібито у нас існують приватні пляжі, і навіть адміністрація цих клубів пляжів не знає про те, що є закон, що люди мають право відпочивати на пляжі безкоштовно на пісочку. Їх виганяють, їх б'ють. Нещодавно трапилось декілька випадків, коли є певна група Одеситів, які борються за свої права, і вони зараз страждають від адміністрації цих. Пляжів. Має бути 30% території, без шезлонків для вільного відпочинку, до та гостей міста. Що ви про це можете сказати? Ви знаєте, коли я слышу 30% для тих, хто имеет право, мне смешно. Ми, жителі цього міста, хазяева, должны розміститися на 30%. Їх там немає цих 30%. Ви Я що 30%. Меньше. На каких 30%, 30 может быть на откуда? 70% должно быть наш. Извините, живя в этом городе, платя налоги, создавая благо, мы достойны здесь отдыхать. Мы достойны иметь возможность хоть в выходной выйти и спокойно отдохнуть. Буквально через 3-4 месяца будут выборы. Я бы очень хотел, чтобы наши э, жители города не думали, что от них ничего не зависит. Их очень многое зависит. А поднялись, пришли и не проголосовали ни из одного из тех, кто не выполнил всего. Почему? Потому что это очень сложная задача. Надо четко изначально видеть тех и вести тех, кто может решить задачи. У нас в городе есть такие, в стране есть такие люди. И я уверен, что природа всегда создает тех, кто может решать задачи. На оприлюдному етапі, пане Віталі, є такі змі, які дуже болісно реагують на те, що ви з'являєтесь у засобах масової інформації і на вашу активну громадську діяльність, але ж мені здається, що приклад соціальної ініціативи охорони дитячих садочків безкоштовною та надійною, це така діяльність, про яку потрібно говорити, і якою потрібно дати приклад, як себе поводити. Що можете про це сказати? А я скажу так ну как же? Этот Талаевов посмел без разрешения власть имущих создавать что-то некое. Когда они бедные сейчас сократили поездки за границу, не строят новые дома своим семьям, не покупают новые машины своим детям, а тут он еще что бесплатно делает. Естественно, это раздражает. Но я хочу сказать, наша организация строит Любые, вот мы подготовили законопроекты, в случае, если наши кандидаты пройдут в Верховный Совет. Любую деятельность, любые проекты мы строим по одному принципу. Что у нас самое дорогое? Дети и наши родители. Вот детям и родителям дать полную заботу, а вот тем, кто находится трудоспособны, создать условия, чтобы они заработали эти средства. И мы обеспечить и этих, и этих. Принцип солидарности для нас очень важный. Потому что дети это что? Мы в дети вкладываем, это те, кто от 6 до 22 лет. То есть те, кто, закончив институт, могут пойти работать. Родителей мы вкладываем и дедушек, и бабушек, и пенсионеров, и детей войны, и, скажем так, великие отечественные войны, ветеранов. То есть вот они, эти уже сделали много. Этим еще предстоит сделать. И вот когда мы включим этот принцип солидарности, дети будут учиться, как мы заботимся о наших родителях, они будут заботиться о нас. И это очень важный момент. Мы должны включить те социальные лифты, о которых многое говорят, но не делают. Неважно, в какой семье родился ребенок, но у него должны быть возможности. Если он трудится, старается, он должен жить достойно. Он должен занять достойное место в обществе. Вот это наша позиция. А те, которые говорят, они только говорят, они для чего приходят в область. Для того, чтобы заработать деньги, а, заработав, хочется даже оставить немножко государству. Ну, наша земля говорила, давайте воровать с прибылей. Они воруют, извините, со всего. Вот и все. Это. Ну, он шутил на эту тему. Uh -huh. А некоторые это прямо приняли. На сегодняшний день надо заработать. Надо сегодня у нас есть все возможности. У нас средства есть и в городе, и в области, и в государстве, которые бы могли пойти на пользу развития этого государства. То есть развиток, он такий так? Совершенно... Не все так плохо, я кажется. Все зависит от тех людей, которые приходят во власть. Во власть должны прийти в первую очередь порядочные люди. И тогда... Даже самый плохой закон нормальным, хорошим человеком, он будет истрактован так, как будет полезен для большинства. И самый хороший закон, вы понимаете, самый плохой человек, он всегда найдет, каким образом его использовать, этот хороший закон, во благо себе одного. Вот для нас это главный принцип объединение людей вокруг моральных ориентиров. Мы вам очень благодарны за участие в нашей программе и желаем вам успехов. Шановні, дякуємо за увагу. В эфире була програма «Гість у студії». Героєм нашої програми був Віталій Олайбов, голова Одеської громадської палати. Хай щастить!